Здравствуйте, уважаемые телезрители! Вы смотрите программу «Мордовское яблоко». Перед вами справа Евгений Владимирович Четвергов, писатель, ученый, общественный деятель. Слева Василий Дмитриевич Гусляников, тоже общественный деятель, правозащитник, первый президент Мордовии. И так как у нас, честно говоря, программа агитационная, то вот я вам еще раз хочу посоветовать поинтересоваться партией «Яблоко» и посмотреть. Может быть, вам тоже она, как и мне, больше других организаций политических соответствует. В том числе эта партия больше, чем другие партии, сосредоточена на защите прав людей, которым никто не помогает из политических сил. Конечно, есть много правозащитных организаций замечательных. И если посмотреть лидеров этих организаций, очень многие из них поддерживают и советуют голосовать именно за партию «Яблоко» и являются доверенными лицами. Вот Григория Алексеевича Явлинского, когда он выдвигается на президентские выборы. Сегодня мы будем обсуждать с нашими уважаемыми гостями вторую главу Конституции Российской Федерации. И я попрошу их прокомментировать, сказать свое мнение, насколько реализуются права и свободы человека-гражданина, которые здесь обозначены, и насколько важно, чтобы они реализовались. А вот в целом, какое у вас отношение? Нужно ли защищать вот этот весь набор прав и свобод, который указан в целом в Конституции, и насколько вообще какое у вас отношение к нашей Конституции, которая сейчас действует? Евгений Владимирович. Нужны ли не нужны свободы? И в целом ваше отношение к Конституции? Это само собой понятно. Но мне кажется, это азбучная истина, что без свободы права, без свободы действий не может развиваться ни одно цивилизованное общество. Ну, вспомним рабовладельческий строй, когда привязывали рабов к галере и делали свое дело. В результате чего? К чему пришли? Развалилось это общество. Так и любое общество, когда будут притесняться права, нарушаться права граждан, долговечность отличаться не будет. Известен будет, результат будет известен. Я полностью поддерживаю ваши слова, поскольку некоторым боком сам принимал участие в разработке этой Конституции, хотя надо отметить, что отцы у проекта этой Конституции, которую потом на всенародном голосовании утвердили, были известные ученые, в первую очередь это академик Алексеев и известный Сергей Шахрай. Вот. В этом конституционном совещании принимал участие многие сотни людей, среди них очень много известных юристов, которые сделали, я не побоюсь этого слова, лучшую конституцию в мире. Это признают все. Наша конституция замечательная, ее не надо менять, поскольку в ней все прописано, ее надо только выполнять. Евгений Владимирович, вы еще Совершенно приводили... согласен с вами. То же самое. Да. Несложно составить очередную брошюру Конституции. Сколько там страниц? 30-40 страниц. Это несложно составить. Составят. Дело не в этом, а дело в том, чтобы исполнялась эта Конституция. Вот в чем загвоздка у нас. Конституция хорошая, действительно. Все там прописано, все требования решаются. Но, к сожалению, когда начинаешь открывать статьи, практически ни одна статья по первой части Конституции не выполняется. Особенно по национальным вопросам это, так сказать, гиблое болото. Мы к этому еще вернемся. А если я хочу вас спросить, вы оба, можно сказать, жизнь, или полжизни посвятили защите прав людей, а почему вы выбрали для себя эту стезю, вот, защищать вот какие-то права людей, которые, получается, что вам больше всех надо, вот, Василий Дмитриевич? Ну, если про меня говорите, я скажу, что на самом деле, может быть, из-за того, что чувство обостренной справедливости у меня было еще там с 30 лет, допустим. Ведь, будучи активистом у себя в институте, членом правкома и так далее, я видел, что иногда творится беззаконие.
Для того, чтобы защитить свои права, надо было изучать право. Я по первому образованию физик, у меня там более десятка печатных работ в этой области, потом занимался теорией надежности, и уже только в 2000 году, вот исполняется 20 лет, как я получил диплом юриста, поскольку это мне потом в жизни пригодилось. И сейчас я уже, можно сказать, профессионально защищаю интересы людей, хожу по судам, иногда удается. А тогда, в то время, я изучал сам просто право и давал консультации, как в каком случае выйти из положения правильно, иногда удавалось. И после этого вот обостренное чувство справедливости и плюс к тому, когда партия провозглашала в 6-й статье, что мы являемся руководящей, направляющей, но ни за что не отвечающей, так как в нашем обществе, где экономика была плановой, не могли спланировать производство холодильников, телевизоров, мебели, чтобы можно было купить в магазине. Я уже рассказывал вот тет-а-тет, когда для того, чтобы купить элементарный кухонный набор, я ездил в Москву, ночевал на вокзале, чтобы отправить грузовым вагоном вот эту кухню, так как у нас табуретку было сложно купить. Евгений Владимирович, а вот эрзянские и мордовские языки, каждые десятилетие все меньше людей на нем разговаривают, и если сравнить с тем, сколько было эрзянско-мордовских людей такой национальности в 30-х годах, сейчас в 2 раза меньше, но вымирает. И получается, большинство людей это не интересует, а вы вот свою жизнь посвящаете тому, чтобы сохранять, защищать. Почему? Прежде всего, такое замечание у меня. Вы, естественно, не помните, что когда-то Конституция изучалась в школах. Помните, нет? Да-да-да. В 7 классе, я помню, это было в 48-49 учебном году, мы изучали Конституцию СССР. И это правильно. Многие сегодняшние граждане наши, люди, не заглядывают даже в эту пурпурную, эту красивую книжицу. Не заглядывают. И это плохо. Очень плохо. Ну, там многие разделы, они сейчас перекликаются. У меня вот внучка учится в 7 классе, у них есть такой предмет обществознание. Да. Поэтому в рамках этого обществознания рассматриваются многие вопросы, те, которые прописаны в Конституции. Ну, это хорошо. А тогда, да, был отдельный предмет. Отдельный предмет, отдельная учительница, я помню, до сих пор Тамара Федоровна у нас вела именно Конституцию СССР. Теперь о другом, о втором. Почему я, влез, что ли, сказать эту деятельность? Во-первых, чувство справедливости, Василий Дмитриевич как сказал. Во-вторых, у меня девиз такой: вся Вселенная, начиная чуть ли не с атома, и ядра, с атомного ядра, и вся Вселенная строится и живет на многообразии. Вот это вот принцип, я считаю, должен быть везде и во всем. То же самое и в национальных делах. Что значит нация, что значит этнос? Это культура. Культура, которая складывалась, шлифовалась в течение тысячелетий. И пренебрегать этим опытом человечества, я считаю, непростительной ошибкой. Но, к сожалению, я не знаю, как там высшие наши органы, то ли не понимают это, то ли еще какие-то у них свои цели, не представляю. Но, по крайней мере, у нас дела теперь национальные, в общем, пришли чуть ли не к финалу. Вот прочитал Бабушкина Андрея Владимировича, прочитал. Но члены бюро партии «Яблоко». Это не только его, эти размышления, не только его, и другие также. Я считаю, критерием состояния нации является не численность населения, а национальное самосознание. Язык это вторично, первично это все-таки самосознание. Скажем, сегодня
в Украине, в Российской Федерации миллионы украинцев, они могут и говорить, и знать, и до некоторой степени даже знать историю своей отчизны. Но, к сожалению, они уже не украинцы. Почему? А потому что у них нет национального сознания, самосознания. Не горит у них в душе эта национальность, это причастность к культуре, к той культуре, которая тебя породила. Вот поэтому и, может быть, и первое место, критерии надо давать именно по состоянию национального самосознания. Буквально два. В Закавказье национальностей много. Но все они, я, может, рисковато скажу, они обречены. Кроме чеченцев, ну, еще некоторых. Потому что у чеченцев есть национальная гордость, самосознание, самооценка, а у других народов, увы, к сожалению, я думаю, нет. Но я их не буду касаться, я лучше знаю состояние финно-угорских народов. Здесь, в общем, пахнет концом. Вот и все. Давайте перейдем к обсуждению некоторых статей. Вот, например, статья 19 говорит о том, что все равны перед законом, и государство гарантирует равенство прав и свобод человека, в том числе и по всем признакам, которые отличают людей друг от друга. Вот как вам кажется, вот как нужно так соблюдать этот баланс равенства людей друг с другом, граждан России? Ну, это, можно сказать, одно из основных положений прав человека, когда на самом деле должны права быть и у того, кто работает на низкооплачиваемой работе, имея там низкое образование, и у того, что там доктор наук, профессор или академик, то есть должны быть одинаковые права. К сожалению, вот во многом этот пункт, он только прописан в Конституции. Что касается до его выполнения, то здесь уже идет различие такое, что ну, ни в какие ворота не лезет. Ну, можно здесь, во-первых, сказать даже про социальные различия. В чем оно заключается? Неоднократно делая доклады о соблюдении прав человека в нашей республике, а Московская Хельсинская группа, с которой я тесно сотрудничал, выпускала такие доклады ежегодно, и в конце есть такая глава «Выводы». Я там всегда даю свои предложения. Я их сейчас озвучу очень коротко. Я считаю, что какой бы человек не был умный, получать зарплату в 1000 раз больше, чем другой, это просто не то, что аморально, это и незаконно. Поэтому вот если и менять Конституцию, то необходимо в Конституцию включить такое положение, что во всех подконтрольных государству органах, то ли это исполнительная власть, то ли законодательная, то ли муниципальные или федеральные предприятия. Или госкорпорации. То ли госкорпорации или акционерные общества с контрольным пакетом акций у государства, должен действовать предельный коэффициент. Не от средней, а от минимальной до максимальной. И я полагаю, что он должен быть кратным 8. То есть, чтобы понятнее было зрителю, если дворник получает 50 тысяч, то президент Российской Федерации должен получать 400 тысяч. В этом диапазоне все остальные, и главы правительства, там и депутаты, и инженеры, и директора предприятий. Если ты хочешь зарабатывать миллиарды, пожалуйста, вот тебе бизнес, занимайся бизнесом, но не коррупционным бизнесом. Когда ты имеешь коррупционные связи с властью, имеешь многомиллиардные заказы, за это платя откаты многомиллиардные, и у тебя тут миллиарды. А бизнес именно честный. Но этого, к сожалению, не наблюдается. Поэтому вот в этом направлении нам надо работать и работать. Так. И что же делать? Я думаю, надо все-таки как-то добиться, чтобы в стране были настоящие, подлинные, честные выборы. Правильно. Как я вот смотрю, наблюдаю, их нет у нас. Что не выборы, то обязательно фикция. Что не выборы, то обязательно ложь. Вот последние выборы я смотрел. Результаты голосования.
среднем, в целом дают, а смотрю, а сколько Москва голосовала, как Казань, как Саранск. Почему-то интернет мне не нашел эти цифры. На сайте Центральной избирательной комиссии, там в неудобной форме таблица, есть цифры, Может процентов. быть, но я не нашел, я говорю, не нашел. Но, по крайней мере, все-таки эти выборы у нас нечестные. А, кстати, пример. Мы в газете своей опубликовали. Две учительницы были судимы за нарушение. Было дело. Все да. было. Вот и все. Евгений Владимирович, я могу добавить два слова еще в масштабе всей Российской Федерации. Ученые, математики обработали все эти данные, и они определили, что вброс порядка 20-25%. Это математически определяется очень легко, потому что статистика есть та, которая ложь, как в анекдотах, а есть математическая статистика, которую не обманешь. И если на одном участке, в одном регионе результаты такие, а в другом в 2 раза выше, то это уже подлог. Однозначно подлог. И математически это доказывается легко. Вот у нас... И еще хотела добавить вот что. По партийным спискам голосования мне они не нравятся. Не нравятся почему? Потому что я голосую практически за этого темного кота. Кто там, какой человек, какие у него возможности, я не знаю. Поэтому я абсолютно против такого по партийным спискам голосования. Знал, чтобы я, кто мой депутат, кому ехать, кому обратиться, кого попросить что-то в чем-то, тогда дело будет другое. А теперь практически народ лишен власти, когда вот эти вот перетасовки делаются после выборов. Вот такое отношение. Евгений Владимирович, я с вами согласен, вот такое лучше всего именно в органах местной власти или в региональной, когда ты общаешься часто с депутатом. А что касается депутатов Российской Федерации, я думаю, что здесь именно партийный список даст возможность представлять в парламенте разные партии. Ведь вопрос-то в том, что один из деятелей Государственной Думы сказал, Государственная Дума – это не место для дискуссий. А на самом деле это именно место для дискуссий. Конечно. Там должны, как вы не скажете, разные цветы быть. Одни с этих позиций, с правых, другие с левых, там третьи с центральных обсуждают все эти вопросы, голосуют, принимают законы, и потом мы должны эти законы исполнять. Но для того, чтобы это соцветие было среди депутатов, нельзя, чтобы в стране было засилье одной партии. Именно должна быть возможность, как вот я говорю, убрать 5% барьер. Тоже яблоко. Они набирают, грубо говоря, 1 миллион или 2 миллиона голосов, но мест не получают. Хотя с точки зрения здравого смысла они должны бы получить там, допустим, 15 мест. Ведь если у нас всего 450 депутатов, которые избираются, и у нас получается 100 миллионов избирателей, то получается, каждый миллион избирателей дает 4,5 места среди депутатов. Так если яблоко набирает, допустим, 3 миллиона голосов, им должны дать где-то около 13 мест. А их ни одного, потому что поставили 5% барьер и не пускают туда. А пускают кого? Тех, кто называет себя оппозицией, а в то же время по ключевым вопросам их поддерживает. И получается, что у нас вместо развития, как мы уже говорили о том, что болото нам не нужно, именно должно быть развитие. А развитие – это когда обсуждают с разных сторон все вопросы и принимают уже потом общее решение. То есть все упирается в закон о выборах. Надо его менять. Выборах, правильно. Ну а почему же нельзя, как они называются, эти выборы, когда... Альтернативные, когда много. Когда много, По да. как сказать, по почему же одномандатным нельзя? округам? Есть по одномандатным округам, а есть по партийным спискам. По одномандатным. Да, А один почему мандат. там нельзя фракции образовывать? Он Можно. человек
конкретный человек, он выступает именно от своей партии, и называется там партия. Да. И таким образом сформируется и фракция. Конечно. Вот и Но всё. для этого, чтобы эти фракции возникли, надо, чтобы там было много партий. И вы помните, в начале 90-х там было 7 или 8 партий. Потому что не было 5% барьера. Ага. У некоторых партий было там по 10, по 15 депутатов. Например, там была партия «Пресс», которую возглавлял Сергей Шахрай. Там была партия Демократической партии России, которую возглавлял Травкин. То есть разные помню партии я были, Травкина, да. да. А сейчас это все обрубили, те, кто помалу набирал депутатских мест. А зря, потому что среди них есть очень такие видные депутаты. Взять того же Травкина. Давайте Герой прервемся. соцтруда. Травкин, да, он до сих пор помню. и пишет в социальных сетях. Ну, о Молодец. Конституции. Да, ну вот это мы 32-ю статью, видите, зрители, как мы задержались на 32-й статье о правах каждого быть избранным. А я вот хочу такой вопрос задать. 20-я статья «Каждый имеет право на жизнь». Мы, значит, ведем войны. Это что такое война? Это смертная казнь в отношении... Мы не ведем. Слава Богу, мы не ведем. Но наши войска и в Украине, и в Грузии, и Ну, и это в Сирии, бабушка и в надвое Ливии. сказала. Там официально наших Ну войск хорошо, нет в но Украине. есть зато вот у нас так называемые предатели страны, которых, получается, у нас государство считает себя вправе убивать за границей тоже. И их виновников этих убийств, там, Литвиненко, вот, Скрипали и других, которые там убивали, тоже, получается, права на жизнь они не имеют. Дальше. Вот у нас мы обсуждали с Евгением Владимировичем Надькин, Надькин, основатель Мастаравы. Дмитрий Тимофеевич. А вот рядом с вами сидит человек, на которого жизнь покушались. Так, Василий Дмитриевич, Ну, я могу сказать гарантировано по у нас этому право-то поводу. это? Нет, конечно. Дело в том, что государство несет ответственность за свои действия, а за действия своих граждан оно не может нести ответственности. Но если государство связано с теми гражданами, которые приступают к Конституцию, а такие факты есть, я не могу сказать про Скрипалей, потому что там до сих пор не расследовано. Но однозначно, что убийство Яндарбиева, бывший спикер чеченского парламента, который уже, можно сказать, вышел в тираж, уехал с семьей в Арабские Эмираты, его там убийцы настигли и убили вместе с семьей. И когда наши говорили, что нет, мы к этому не причастны, но видеокамеры, когда там были на месте и определили, что это российские граждане, их задержали даже. их там. задержали, их они посадили. признались, Да. по-моему. Больше того, они там некоторое время находились в тюрьме, а потом наше государство их, можно сказать, выторговало, не знаю, за какие ковришки. И где сейчас эти люди? В тюрьме или на воле? То есть получается, что государство ответственно за такие убийства. Вот это, конечно, непростительно. Но, к сожалению, нет возможности провести эти расследования, потому что у нас не то государство, как в Англии. Когда разговор заходит о судейской системе, мы дойдем, или не знаю, до судейской системы, Ну, если вы так будете подробно отвечать, не дойдем. то судейская система такова, я говорю, а почему Абрамович с Березовским судились в Лондоне? Потому что они оба понимали, что там суд независимый, и он примет правильные решения. А у нас позвонковый. А вы нам лучше еще раз напомните, кто организовывал на вас покушение и суд довел ли до конца, до последнего заказчика? Слава Богу, тогда время было перестроечное. Я даже скажу, среди следователей милиции тогда еще оказались просто геройские мужественные люди, которые арестовали жену председателя Совета Министров, и Участников. который не знал, где его жена, потому что ее поместили в следственный изолятор Комитета госбезопасности. И плюс к тому, что следствие вели прокуратура Российской Федерации, более-менее независимые от звонков в нашей республике. И они довели его до логического конца, в Пензе состоялся суд, и группа нападавших была осуждена. Но, к сожалению, заказчик как таковой
тогда не было прописано в Уголовном кодексе, что есть такое понятие, как заказчик. И поэтому, в конце концов, жену Учайкина реабилитировали после того, когда она Пензенским судом была осуждена, через год потом реабилитировали. Два коротких вопроса. Как звали этого председателя Совета Министров? Василий Семенович Учайкин. А второй вопрос. В какой форме она сформулировала заказ на то, что с вами расправиться? Ну, у меня в руках было следственное дело, в котором прописано, что надо проучить этих демократов, которые мешают нам жить. И вопросы там поднимались. И по незаконному получению квартиры Василий Семенович Учайкин, потому что он не являлся нуждающимся в этом плане, и по различным другим злоупотреблениям, в том числе и угрозы убийством Медведеву, там это в Пензе все рассматривалось. То есть было несколько таких аспектов. Вот таким вот образом вот расправлялись с теми, кто имел другое мнение. Как у нас насчет права на жизнь, Евгений Владимирович? Право на жизнь? Ну вот только что об этом и говорили, какое может быть право на жизнь. Ну, во-первых, с точки зрения права я могу сказать, вот я обучался на многих правозащитных семинарах, что если нас с вами убьет там пьяный сосед, это не есть нарушение права на жизнь нашего. Но если в этом замешано государство и его структуры, как то полицейский, потому что полицейский это уже служащий государства, то государство здесь несет ответственность, и уже здесь им нарушено право на жизнь. То есть тут надо именно разделять бытовое насилие и насилие со стороны государства. Но государство в то же время В следующей части конечно, отвлечься от этого. Конечно. Давайте теперь дальше, чтобы Евгений Владимирович мог дольше отвечать. А то он заслушивается Василием Дмитриевичем, как и все население Мордовии, и сам не выступает. Вот смотрите, следующая, 21 статья «Достоинство личности охраняется государством». Партия «Яблоко» как свой главный лозунг выдвигала уважение к личности. Вот как вам кажется, Евгений Владимирович, насколько у нас достоинство личности в России соблюдается, и насколько это вообще важно человеку свободному понимать, что его честь и достоинство, оно находится в безопасности в России? Мне кажется, такой вопрос и не следовало задавать, потому что очевидно, все статьи, касающиеся прав и свобод, все они нарушаются, в том числе и это право. Право на Достоинство. достоинство. На гарантию достоинства. Ну, какое может быть право на достоинство, когда я написал письмо в Союз писателей, потом на имя Меркушкина писал письмо, закрывают мне дверь в Союз писателей. Ничего не помогло. Вас, писателя, написавшего много книг, и там 1000 заметок, не впускают в Союз писателей Мордовии? Да. А вы к нему не ходите, раз не пускают. Вот. Всякие поводы, всякие причины доходили. То старость, то еще что. А Меркушкин тогда прямо не сказал. Да, если мы вас примем в Союз писателей, вы потом будете писать куда следует. И там будете указывать член Союза писателей России. А это что-то значит. Это мы встречались, когда приезжали парламентеры финно-угорских государств. Чтобы мы там язык не развязывали, Николай Иванович пригласил нас вечерком на чаек. И вот он тогда сказал эти слова мне, что если мы вас примем, то будет что-то тут такое. Ну, что было, то было. Вот как уважение, какое уважение. Вот. Сейчас, перед тем, как Василий Дмитриевич скажет насчет этого, ЧП, батарейка садится, где зарядник. Не вставай, можете? Вот Да, здесь конечно. есть розетка? Да Василий надо выдернуть вот одну из этих, вот прям крайнюю розетку и зарядить. А кто из них лампа вот эта светящая? Нет, вот это выдергивайте общую, первую, большую. Вот здесь Зрители не обращают внимания на технические неполадки. Вот этот. вот это и О. дело. Все, Василий Ильич, меня не слушайте, расскажите насчет соблюдения Да. права на достоинство. Я говорю, слава Богу, что у нас при Борисе Николаевиче Ельцине телефонное право, можно сказать, несколько притупилось. Поэтому мне удалось выиграть несколько исков, там 53, наверное, о защите чести и достоинства в
в том числе у крупных боссов. И Николай Васильевич Бирюков, будучи председателем Верховного Совета, выплачивал мне проигранные в суде дела по защите чести и достоинства, поскольку он опубликовал в отношении меня сведения, мягко говоря, сведения, не соответствующие действительности. Коррупция вас обвиняли, да? Вот, во многом обвиняли. И когда я пошел в суд, то оказалось, что да, все это не так, и суд присудил взыскать с него там 1 миллион. Ну, правда, 1 миллион в то время это было пол зарплаты всего месячной. Вот, ну, сам факт того, что Мелочь, я а приятно. выиграл много судов, в том числе у Ивана Ивановича Келлина, несколько судов, который возглавлял газету «Мордовия», у других журналистов, в том числе извинялся и Руслан Имранович Хасбулатов, которого Бирюков ввел в заблуждение, и на одном из совещаний Хасбулатов огласил, мол, а чего там стоит проворовавшийся президент Мордовии. А когда все это разобрались, и Пензенская областная прокуратура мне выдала справку от сентября 1993 года, что Гуслянников ни в коем случае не вор, не коррупционер и ни в каких махинациях не замешан, то это у меня оказалось козырной картой. Я когда приходил в суд, тогда еще даже не был юристом, сам себя защищал и выигрывал эти суды. Я показывал это постановление прокуратуры, и суд принимал решение в мою пользу. Дальше. Вот право на свободу в целом для вас, как людей интеллектуального труда, правозащитного, и Евгений Владимирович вообще писатель. Кстати, сейчас читаю ваш сборник рассказов о природе. Это огромное удовольствие. Насколько вам важно, чтобы вы чувствовали себя свободным в мыслях и в действиях, ну и в целом во всем? Я повторяюсь снова. Не соблюдается отвечать? ничего. Вот, в частности, мы с Мусалевым выходили на пикетирование. Это же, ну, я не знаю, смешно, не смешно. Пожалуй, горько. Это Нам уже разрешили 31-я друг статья. от друга идти на расстоянии примерно 100 Да, метров. по закону. 100 метров, не встречаться. И причем только два человека могут пикетировать. Или один человек может пикетировать. Какая же тут свобода? Еще помню такую деталь. Мы хотели, все это ходатайство написали, митинг хотели провести. Тогда еще был, по-моему, кинотеатр, как раз разрушали кинотеатр «Октябрь». Вот там, на этом пятачке, мы хотели провести мероприятие. Ничего подобного. Подогнали бульдозер и стали Зачищать. зачищать. Звук такой, что там уши затыкай. Вот такая свобода. Вот такая свобода. А как у писателя, насколько вам важна свобода писателю? Свобода писателя, ну, Пока есть. пока Но есть. свободы нет опубликовать где, да? Да. А вот свобода воспримет радостно ухода, и братьям мечом отдадут. Это 44-я статья. Уже. Вот какая свобода, если 12 раз мы выигрывали суд над газетой «Эрдень Мастор». 12 раз. В том числе 3 раза выезжали в Верховный суд Российской Федерации. Защищались, в смысле, в суде, да, вы? Конечно, защищались на судах. Ну, какая тут может быть свобода? За каждую запятую придирались. То управление по делам печати, то еще кто. За каждую. Вот и вся свобода. О митингах то же самое. Понятно. В Конституции записаны Я красивые как раз слова. могу здесь добавить, почему. Потому что я активно сотрудничал все время с московской хельсинской группой, которые были Алексеева. инициатором, да. Одно время даже везде там фотография была, когда Алексеева 31 декабря одела костюм Снегурочки и вышла на площадь вместе с другими людьми защиту 31 статьи. Там было принято так. Каждое 31 число мы выходим на митинг для того, чтобы защитить 31 статью. Она, гляньте, какая коротенькая, всего 2,5 строчки.
граждане Российской Федерации имеют право собираться мирно, без оружия, проводить собрания, митинги и демонстрации, шествия и пикетирования. То есть конституционная статья, которая должна исполняться без всяких ограничений. Но наша власть для того, чтобы не допустить возможности оглашения альтернативного слова, сделала кучу законов, которым ограничила, в том числе и вот это соглашение, там, что надо согласие получить, и в то же время одиночный пикет на расстоянии не ближе 100 метров и так далее. То есть это много. А вот они как раз, эти правозащитники, и выходили для того, чтобы бороться за 31-ю статью. И все себя на спине писали 31, то есть это показатель, статья 31. Вот она, хорошая статья, записана коротко, надо только ее исполнять и не ставить препоны. Василий Ильич, а вообще для вас насколько важно в целом чувствовать себя свободным человеком? Мне все это важно. А свободный человек – это самая основа. Потому что без свободы другие никакие права человека, они невозможны. Но два слова я могу сказать. Большое значение для свободы человека в нашей стране была ратификация Европейской конвенции в 1998 году, в которой прописаны возможность обращения в Европейский суд по правам человека. Кстати, что я и сделал, и в 2005 году я выиграл иск о нарушении права на объединение, которое я здесь... 30-я статья. Да, выиграл сначала районный суд у Министерства юстиции, и оно вступило уже в силу. И после этого, когда я опубликовал заметку в газете, Минюст возмутился, как это так, мол, там какой-то человек может у Минюста выиграть иск. И они обратились с кассационной, тогда еще называлось кассационной жалобой, через 2 месяца, что вообще в принципе сделать невозможно, все сроки уже прошли. И Верховный суд отменил это решение и на обратно изменил, что правильно Гуслянникову, что не перерегистрировали организацию. И тогда я обратился в Европейский суд и через 5 лет выиграл это дело. Вот я хочу еще вот что добавить. Статья 26 Конституции. Так, да. Там значится, каждый гражданин страны имеет право указывать свою национальность. Так написано? Да. Так. Национальную принадлежность. Практически эту статью вычеркнули. Ну и, естественно, подзаконный акт какой-то там, закон написали, ну вычеркнули. Теперь в паспортах у нас национальность не указывается. Но, Нет, но это честно говоря, в здесь соответствии написано, с Конституцией. что никто не может быть принужден. Нет, тут написано в соответствии с Продолжайте. Конституцией. Да. Никто не может быть принужден к определению и указанию своей национальной принадлежности. Он имеет в виду, что Евгений Владимирович паспорта хочет. правильно. право Нет, имеет. из паспорта правильно убрали. Вы можете везде рассказывать, что я ирзенин, никто вам это не запретит. Но если она будет в паспорте, значит, ее надо заполнять. Евгений Это Владимирович будет считает, что противоречие. надо было оставить, а уже кто хотел, заполнял бы, да? Такой Ну, вариант. конечно. Дело вот в чем. Пусть разногласия. Без Хорошо. указания в паспорте своей национальности нельзя провести референдум, нельзя провести выборы по национальным округам. Нельзя проводить, потому что каждого не будет спрашивать, кто ты. А там обязательно, чтобы провести референдум именно для этого народа, для этого сообщества. Там надо иметь в паспорте указание. Это, наверное, вы имеете в виду выборы царя Эрзень-Мастер, да? Нет, Нет. нет. А какие Ну, референдумы? референдумы... Вот, скажем, выборы, как раньше мы хотели, по национально-территориальным округам. Предположим, вот такие выборы провести. То есть именно касается тех вопросов, которые касаются нации. А выборы куда? В какой Ну, орган? скажем, Верховный Совет или куда еще, ну, по национально-территориальным округам. Давайте не Так. будем зацикливаться, пусть Вот. останется как А теперь предложение. без Евгений этого, Владимирович. без записи в паспорте нельзя никак провести эти выборы. Тем более референдум. Скажем, ставится вопрос о состоянии образования, культуры
этого народа, референдум, вопрос ставится. Так ведь надо, чтобы участвовали там люди именно этой национальности, тогда будет истинно настоящий референдум. А теперь как проводят, скажем, Коми-Перемяцкий округ, присоединили к Тюменской области. Не к Тюменской, вот выскочила. Пермский край. Пермскому краю, Да. да. Ну, естественно, там принимали участие все население этого округа. Все население. А коми-перемяков там мало, да? А там мало совсем. И практически их мнение выразили люди, которые совершенно не знают этого языка. Вот что значит запись в паспорте. Это очень важно. Очень важно. Теперь вот интересно, в Донецке как проводили, на Украине. Тоже, да, кстати, я заглядывал в статистику, там 56% украинцев населения в интернете. Так как же они там проводили это? Время кончается, бог с ними. Они, кстати, просят их украинцами называть, потому что они не от слова окраины. А как... Вот смотрите, мне кажется, очень важно, 23 статья, право на неприкосновенность частной жизни, личной семейной тайны и так далее. Вот такие люди, как вы, общественно активные, можно гарантировать, что вас прослушивают, вашу биографию просматривают, вы не имеете права на... Ваша тайна, она не является тайной для органов власти, но ведь дискомфортно так жить. Нет, для меня, например, этот пункт, он не играет никакой роли. Когда ко мне тут приходили сотрудники спецслужб для того, чтобы что-то разнюхивать, и все, я говорю, у нас нет тайн никаких, мы, говорю, действуем открыто. То, что, например, прослушивают телефонные разговоры, там, если у кого-то, я думаю, что это неприятно просто с бытовых точек зрения. Но то, о чем вы с женой разговариваете, почему кто-то имеет право вас слушать? Ну, я говорю, права не имеют, конечно, но у нас нет таких разговоров, за которые можно взять на крючок и потом держать на этом крючке. Еще Пушкин писал своей жене, что ему противно, что каждое его письмо читает жандарм. А для вас насколько важна вот неприкосновенность вашей личной жизни? Ну, 2 раза посещали квартиру милиционеры. Тогда еще милиция была. Вот, но я их не пускала. А в первую квартиру их пускали, там я не жил. Их пускали. Вот, ну, побеседовать, говорит, стучится за двери, побеседовать надо. А я там вспомнил Конституцию, что право на жилье не пускать имеешь право. Я говорю, знаете, все, идите дальше. Он стал грозить, стал мне, вот, мы еще разберемся и прочее, и прочее. И, в общем, за дверь и ушел. Вот так вот и все. Ну вот, наверное, такую успеем. Такую вещь, что каждый имеет право на благоприятную окружающую среду. И 42 статья, 58, каждый обязан сохранять природу и окружающую среду. Вот, Евгений Владимирович, ну очень коротко. Важнейший пункт. Важнейший пункт. Минуту вам. Практически эта статья тоже, как и все, не выполняется. Каждое утро приезжает эта большая машина, угружает и возят в общую свалку. Никто не сортирует. Я говорю, мне больно за государство, за страну. Стыдно. Стыдно буквально. Не можем разделить мусор на 2 части. На 2 части. Только лишь. Тогда как другие страны на 5, на 6, на 7, на 8. Германия, по-моему, на 8 частей разделяет свои мусор, свои отходы. Вот. И там сказали, что у нас нет проблемы с продуктами, есть проблема с утилизацией и с упаковкой. Завершайте. Все. Доживем мы до того, когда и у нас будут распределять на 8. Не так сразу все. Да, ну, думаю, что здесь мы и сделаем на правильном пути. Часть, может быть, будем перерабатывать, часть сжигать. А большей частью просто на самом деле надо пищевые отходы разделять, потому что они легко утилизируются. Конечно. Пищевые отходы через год-два уже удобрения. Конечно. Вот. А металл надо выделять, пластик можно дальше делать стройматериал. Это уже сейчас у нас, кстати, в Мордовии начали заниматься этим. Пластик уже отделяют. И бумагу. Вы видели? Кое-где стоят. Я видел. Для бумаги, для пластика отдельные сортируя каждый. Но Евгений Владимирович правильно делает, что заостряет. Да, и взывает именно к гражданской ответственности самих граждан, чтобы они тоже не сваливались. И последнее, тоже буквально по полминутки. 55-я статья.
в Российской Федерации не должны издаваться законы, отменяющие или умаляющие права и свободы человека и гражданина. А ведь это происходит, да? ведь? Нет. Полминуты. Нет. Нет? Они как раз вот с помощью вот этой статьи не могут подобраться к этому разделу, и поэтому в новом проекте новой Конституции они не будут отменяться те права, которые прописаны вот в этой, я еще раз хочу сказать, замечательной нашей действующей Конституции, которую не надо править. Ну, Конституция замечательная, но даже вот сейчас вот еще более ограничили права людей быть избранными. То есть это залезают во 2 главу Конституции. Это нарушает Конституцию. Это не меняют Конституцию, Согласен. а нарушают ее другими законами. Правильно. Статьи не могут противоречить друг другу. Да, потому что Конституция – это высший наш закон. Полминутки. По поводу того, насколько законы не должны приниматься в нарушение прав, а они должны, наоборот, развивать права, указанные в Конституции. То Полминуты. есть дополнительные законы должны улучшать действия этих статей. Конечно. Да, конечно. То есть они должны развивать и улучшать положение человека. А не ухудшать. Вот, к Они- сожалению. К сожалению, да. К сожалению, программа заканчивается. Василий Дмитриевич Гусляников, Евгений Владимирович Четвергов, Нуянь Ведяс. Большое вам спасибо. Спасибо. Спасибо.